Дочь Путина хочет захватить власть, а помогает ей в этом министр обороны. Белоусов там, значит, он прям как гуру, духовный лидер. Хотя у самого назревает семейный скандал, ведь его племянница против войны. Дядя Андрей, подумай о том, что ты творишь. Такого же мнения и старший сын госдумовца Сергея Миронова. Того самого, который украл и усыновил ребенка из Херсонской области. Война – это зло, независимо от ее задач, целей. А дочка путинского лицедея Михаила Машкова из-за своей позиции примеряет на себе новые ругательные прозвища. Предатель отца и родины, американская госдеповская печенька. Бунт кремлевских отпрысков и родственников набирает обороты. Они выступают против Путина, кровавого вторжения и его окружения. Давайте откроем матрешку и узнаем, кто не слушается влиятельных родителей. А начнем мы, пожалуй, с двух главных женщин Путина. Речь о пока еще признанных им дочерях – Марии Воронцовой и Екатерине Тихоновой. Маленькие, сладкие детишки. Однако вскоре все может поменяться. Раскроем такую интимную тайну. Правда, только в отношении одной из них. Ведь старшенькая Мария всячески заглядывает отцу в рот и вообще вся в папаню. Врет и не краснеет. Для нас высшей ценностью все-таки является ценность человеческой жизни. На фоне развязанной лысым карликом кровожадной войны против Украины это звучит как издевательство. Однако разве это ее волнует, когда папка щедро платит? Вопрос, на который я точно не смогу ответить. Другое дело младшенькая Екатерина. Оказывается, дочка бункерного смельчака хочет захватить власть и готовит заговор против его окружения. И рассказал об этом бывший спичрайтер Путина Аббас Галямов. Екатерина Тихонова и люди вокруг нее группирующиеся, они понимают, что то, что происходит, это ерунда, да? Но они не могут же там Путину, тем более она дочь, да, не может прийти и сказать: папа, там, ты дурак, ты какую-то ерунду делаешь. А и правда, кто тогда кормить блинами с икрой иждивенку будет? Поэтому вину нужно спихнуть на других. У этих людей Путин хороший. У них они исходят из формулы «царь хороший, бояре плохие». Однако, прежде чем рассказать о самом заговоре, давайте разберемся, кто же такие они из кружка Тихоновой. Об этом Галямов детально расписал в своей колонке для издания «Можем объяснить». Во-первых, туда входят все выходцы из путинской охраны, глава МЧС Куренков, новый руководитель ФТС Пикалев, а также помощники президента Дюмин и Миронов. Там же присутствуют руководители Русгидро и сын путинского однокурсника Хмарин, а также назначенный недавно заместителем министра обороны младший Фродков. Там же молодой Турчак, ставший буквально на днях алтайским губернатором, помощник президента Мединский и Чупшева из АСИ. Туда же дрейфует вице-премьер Новак и супруги Цивилевы. Анна, предполагаемая племянница Путина, недавно назначена замминистра обороны. Ее муж – министром энергетики. Серьезную роль в группе играет новый путинский фаворит и муж подруги Тихоновой Дмитриев из РФПИ и его протеже министр по развитию Дальнего Востока и Арктики Чекунков. А еще новый министр обороны Белоусов. Нехилый набор такой, скажете вы. При этом последний из участников кружка Тихоновой, министр обороны Белоусов, для нее особо важная персона. Чуть ли не гуру, лидер мнения. Окей, если старый маразматик хороший по логике этой банды элит, то кто же тогда плохой, спросите вы? Вот эти Ротенберги, Сечин, вот эти все старики Патрушев, все, кто были с Путиным вот давным-давно когда-то, да, вот они там на папу плохо влияют, толкают его в неправильном направлении, в результате получается полная ерунда. Батюшки, ты посмотри! Слышали такое? Самого Путина толкают на преступление, воротят дела за спиной царя, коррупцию развели. Уворовали, миллиарды. Вы не знаете? Нет. Нет, не знаю. А ему потом отдуваться. Что они говорят, что, дескать, понятно, там совсем
так сказать, на всех этих богатствах и ничего, так сказать, не освоить и глупо, но нельзя же так вот в таких масштабах эпических, да, воровать, что людям вообще ничего не остается. Наверное, вам уже интересно узнать, что же они предлагают. Да тут все просто. Себя взамен и патриотический социализм. Об этом министр по развитию Дальнего Востока и Арктики Алексей Чекунков, он же участник кружка Тихоновой, целый трактат написал. Стоит сказать, материал, как и его автор, хронически оторванный от реального мира. Вы только вслушайтесь. В нашем обществе служба всегда была сопряжена с наивысшим почетом. Служба царю, отечеству, служба в церкви. Подавляющее большинство госслужащих вкалывают не за страх, а за совесть и искренне мотивированы решать проблемы людей. Вторая присущая нам особенность – культура созидания, наделяющая труд особым смыслом, порождающим гордость. Так вот оно что! Новые путинские князьки будут народ не просто нагибать и обдирать, а делать это созидая. Это как наблюдать за хомяком, который осваивает новое колесо. Одно можно сказать с уверенностью. От перестановки слагаемых ничего не поменяется. А вот бункерному смельчаку стоит напрячься, ведь вскоре его сбросят с кресла и упекут в дом престарелых или психушку. Ты реально считаешь, что Путин сошел с ума? Да! Идейному гуру Катьке Тихоновой, министру обороны Белоусову, тоже есть через кого поволноваться. Его двоюродная племянница из США раскритиковала войну против Украины и призвала немедленно ее прекратить. Дядя Андрей, подумай о том, что ты творишь. Видеообращение Наталья Вертинская выложила 11 июля, через несколько дней после чудовищного ракетного обстрела Украины и крупнейшей детской больницы в Киеве Ахмаддет. Эта больница находится в Соломенском районе, там, где жила я 10 лет назад. Я со своим ребенком-инвалидом. Я туда приходила много-много раз, чтобы моей малышке сделали какие-то очень важные тесты, чтобы проверить ее на синдром Дауна. Слава богу, не нашли у нее такого синдрома. Но в этом районе, в Соломенском, продолжает жить и работать твой брат, твой двоюродный брат. И в том, что ракеты вчера полетели на Киев, в этом есть твоя вина и твоя причастность. Нет, вам не послышалось. У Белоусова есть родственники в Киеве. А также там похоронены его бабушка и дедушка по отцу Серафима Николаевна и Александр Александрович Белоусов. Хотя он это тщательно скрывает. Дядя Андрей, пожалуйста, помолись, подумай вообще о том, что вы творите. Это не может дальше продолжаться. Вчера погибло в моем городе 4 ребенка из-за того, что ты запустил туда ракету. А если погибнет твой брат, я тебе этого не прощу никогда. Однако поднапрячься стоит не только кремлевскому министру войны. Против других путинских подхалимов тоже ополчились их детки и близкие родственники. В высоких кабинетах это пытаются всячески замять и не допустить раскола элит. Зачем? Кому это нужно? Но он уже произошел. И очень давно. Ни 1 сантиметр присоединенной земли не стоит жизни одного человека. А что, если этот 1 человек будет ваш ребенок? Готовы ли вы будете пожертвовать им ради ваших амбиций? Я точно нет. Эту запись в своем сторис в Инстаграме 24 февраля 2022 года оставила бывшая жена усатого рта Путина Дмитрия Пескова Екатерина Солоцинская, дочка и внучка известных дипломатов. Против войны выступила и дочь Пескова Лиза, но вскоре удалила хэштег «Нет войне». И правильно. А это толстощекий главарь «Справедливой России» Сергей Миронов. Пока он из трибуны Госдумы распинается на тему так называемой СВО, Нет никаких сомнений, что это решение и эта операция должна быть доведена до конца. До полной ликвидации нацизма в братской Украине. Его старший сын Ярослав осудил отца, Путина, и уехал из России. Война – это зло. Независимо от ее задач, целей, государство не должно заниматься войной. Одно дело оборона от каких-то конкретных угроз, другое дело война.
За все это время Миронов только раз поздравил сына с днем рождения. При этом успел усыновить украденного ребенка из Херсона, 10-месячную Маргариту Прокопенко. Девочку вывезли из детской больницы Херсонской области. В России Миронов и его жена удочерили ее через суд и сменили ей имя. Причем, по официальной версии, в Москву девочку и ее брата вывозили из Херсонской области якобы для обследования и реабилитации. Теперь по документам она Марина Миронова, а что случилось с ее братом, история умалчивает. Не проглотила вирус военной эпидемии и дочка сенатора Совета Федерации из Ханты-Мансийского автономного округа Эдуарда Исакова Диана. Шок, ужас, кошмар, ощущение, как я могу помочь, что я могу от себя сделать, или я могу просто сидеть, сложа руки, ничего не делать, и могу ли я себе это позволить. Больше всего шокировало, что такие же люди, как я, умирают. С началом войны она переехала в Тбилиси, создала антивоенный проект «Сила любви» и не общается с отцом. А тот на фоне Z-идеологии причислил ее к предателям. 2022 год очень сильно определил, кто в нашей стране друзья, кто в нашей стране отважные бойцы, герои, а кто трусы, предатели. Сын путинского толстосума Михаила Фридмана тоже против войны. Завсегдатай светских тусовок Александр после начала вторжения взял на время мамину фамилию и стал Ажельским. Покинул родину, выходил на антивоенные митинги и даже записал эмоциональное обращение. «Я считаю себя украинцем». А старшая дочь партнера Фридмана Германа Хана укатила в Лондон и не подает признаков родственных связей. Рупор Кремля, путинский запроданец, западоненавистник и Z-патриот актер Михаил Машков тоже получил поддых. Холопы те, кто пишет пасквили в спину нашей армии. Те, кто пытается быть политкорректным перед Европой и Америкой, погрязшие в ненависти. Мы русские люди. В той самой погрязшей в ненависти Америки у него живет дочь Мария. В интервью CNN она высказала свою позицию. То, что сейчас происходит, просто невообразимо. Это не укладывается в голове. У меня душа разрывается от того факта, что многие россияне, включая моего папу, верят в то, что подобное насилие хоть каким-то образом оправдано. Это разбивает мое сердце. Но то, что испытываю я, не идет ни в какое сравнение с тем, что сейчас проходит украинский народ. Эти люди умирают. В ответ Машков призвал дочь быть хорошей россиянкой, вернуться домой и попросить прощения за предательство. Но та пожелала одуматься именно ему. Нас много. Мы обязательно справимся. Мы сможем остановить эту ужасную, несправедливую войну, которую начал наш президент. Не поддерживают войну и дети российских пропагандистов. В частности, дочь Владимира Соловьева Екатерина и сын Артема Шейнина Дмитрий. Но далеко не все дети путинских элит бунтуют против своих родителей. Есть те, кто даже не пытался. Ведь пока существует режим, есть возможность отмывать деньги на войне, обдирать людей и отправлять неугодных на убой. Они будут жить, и очень даже неплохо. А как же будущее, спросите вы? А будущее, без возможностей, которые дают им родители, их мало интересует.